Глава Башкортостана Ради Хабиров едет дальше, на строительную площадку в Уфимском районе. Здесь, недалеко от Уфы и трассы М5, начали строительство нового клинико-диагностического инфекционного центра. Как и в случае с городской клинической больницей в Демском районе города Уфы и в других районах Башкортостана, этот объект необходим в случае увеличения количества заболевших коронавирусной инфекцией. С сегодняшнего дня работает 20 единиц техники. Дортранстрой в принципе усилится. В течение 10 дней гарантирует завершить площадку. В связи с тем, что произошел выбор подрядчика по общежитию, полностью всех перевели на дальний угол. Под общежитие послезавтра начинаем лить фундаментную плиту, и подрядчик обещает через 6 суток начать стройку. Сегодня ночью они привезли вагончик, с 7 утра мы его собрали. Это времянка, да? Да, это времянка. Ага. Это временное общежитие. И просто мы проверили скорость монтажа и прорабскую перенесли сегодня с утра уже по постоянной схеме в это место. 14 апреля планируется полная сдача общежития уже с чистовой отделкой. Его принимаем сразу с туалетами, с санфаянсом. Это нефтекамское предприятие, которое они как раз вышли на договор вчера, попросили металл. Вот мы связались с Магнитогорским комбинатом, чтобы они открыли сегодня металлобазу. Вот они, соответственно, из этого металла делают. Посмотрим, как они работают, и если они хорошо себя зарекомендуют, они и здесь включатся в эту работу. Ну, вы в графике идете, да? Мы идем в графике. У нас основные работы, которые сейчас нам надо выполнить, это завершить полностью согласование проектных решений с медиками. Потому что мы к проектированию приступили 25-го. Есть какие-то вопросы у медиков? У нас, в принципе, работа идет слаженно. Работа идет слаженно, то есть никаких вопросов. Прорабатываем вопрос, как установить компьютерный томограф, что появилось конструктивное решение, что тоже можно разместить. Да, первоначально не планировалось, но потом. А зачем томограф сюда? А он требуется по федеральному нормативу, поэтому здесь, чтобы не было потом вопросов ни Росздравнадзора, ни федеральной. Под станцию мы уже с учетом мощности компьютерного томографа отправили в производство и планируем через 7 суток уже иметь по постоянной схеме проведенную электроэнергию на площадке. А вот этот вот трактор, он что там делает? Он разравнивает? Это срез плодородного слоя, чернозема и гуртование. Мы его не убираем, потому что потом мы его обратной засыпкой на зоне рекреации полностью будем укладывать. И вот эту площадку, которую не занимаем стройкой, тоже приведем в порядок. И самое главное, у нас точно пока нету никаких затормаживаний. Нам нужно до 5 числа полностью закончить раздел ТХ, потому что все-таки это 16 тысяч квадратных метров сложного технологического здания. Это 1,5 года проектирования. Мы его проектируем 5 суток. А вот через 3 дня завершим. Ну тогда медики, пожалуйста, они помочь. Да, мы работаем постоянно. Белой Петрович, где у вас? Там, смотрите, ваша задача, вам надо смотреть, потому что мы открываем в июне эту всю историю. Вот в июне, когда мы сюда приедем, или больные будут поступать, если здесь должен быть еловый лес, сосновый лес, крупномеры. Об этом тоже думайте, чтобы, когда они немножко вам дадут возможность, уже начинайте планировать, вот, пусть вам тоже в этой связи помогает район. Понятно, да? Закрывайте это все, потому что шум не должен мешать. Мы тогда с Зеленхозом посоветуемся. Посоветуйте, сюда приезжайте, вы готовьте. У нас же, Рафаэль Иванович, я правильно, у нас все башкирское здесь, так? Максимально все. Все, что производится башкирское. Вот мы вчера с Нефтекамском подписали договор, подписали договор, ПГС это раньше они начали, потом вчера подписали эти с аналитикой компания, это тоже местная уфимская. Да. Все подписали местно, единственное Магнитогорский комбинат. Уфимская наша компания. А вот двери, всевозможные, плитка. Это что у нас сейчас пока нефтекамцы полностью под ключ. Это они свои, они полностью под ключ поставят. У них все есть. Все из башкирских товаров. Это 2 корпуса общежития. Это они на себя взяли, они все поставят. Все из башкортостанских материалов. Вот. Так что то, что у нас не производится, мы берем, в других регионах. Посмотрим тогда, что там. Рафич, позвольте вопрос, а что здесь будет? Здесь инфекционная больница большая. Инфекционная больница. Мы просто ее в условиях чрезвычайной ситуации, по сути, строим, поэтому срок строительства 3 месяца. Клинико-диагностический инфекционный центр. Спасибо. Вот я показываю, как примерно идут работы. То есть это схема генплана у нас 29-м
согласована. Сразу на основании ее мы делаем планировки вот таким образом. Согласовываем их с медиками. Это уже боксы. Вот сейчас показаны. Боксы это 1, 2, 3, 4. Вот этих бокса. Сегодня они у нас будут согласованы. И на второй день после этого мы сразу выдаем конструктив. Поэтому мы вот это закрываем с конструктивом до завтра. Почему вот это короче? Вот это? Потому что вот здесь вот у нас существует нормативный разрыв. Это 2 реанимационных отделения, 24 метра между окнами и несмежность расположения окон. И самое главное, нам здесь просто не требуется помещение дополнительное. Мы не плодим квадратные метры. Ну и вот этот функционал у нас, самый сложный блок, мы изготовим полностью планировки и согласуем их 5 апреля. Они тоже все соединены между собой, да? Вот здесь вот как раз то, что карандашом отрисовывали, два варианта развития событий. Лучше соединить, конечно. До 5 апреля. Здесь технология, это у нас полностью чистая зона, а это грязная зона. Загрузка же у нас происходит снаружи машинами. Понятно. Сюда у нас заезжает персонал, который занимается проживанием и функционированием. Но вот в эти помещения отсюда выходит грязный поток. Здесь боксы, и по чистому потоку они попадают в административное здание. Поэтому вот это с медиками обсуждается. Вообще у нас здесь теплый переход пока. Но это... Вообще технология так, скорая подъехала, да, больного оставила, вот здесь, значит, на лечении находится, если реанимация, соответственно, сюда, и отсюда выходят уже здоровые люди, да, вот отсюда, на эту территорию попадают здоровые, да, а больные отсюда заезд. А у медиков 2 входа, один с улицы, а те, кто приезжает, потому что часть медиков все равно, не все здесь будут проживать, приезжают на автотранспорте, у них будет шаттл организован, а которые проживают, у них отдельный вход отсюда. То, что нам нужно и не производится в Башкортостане по какой-то причине, естественно, будем брать из других регионов, цель-то другая, но просто хотим заодно, и чтобы башкортостанские производители получили дополнительную возможность в этот сложный период, да, своими объемами, ну, скажем. А вот первые установки, когда планируете? Если они будут поддерживать темп, к 7 апреля мы это будем видеть уже, мы их рассматриваем вот сюда. Понятно. Вот сюда. А сюда пока думаете? А сюда, в связи с тем, что нам надо определиться с Сейчас фасадом... оттуда пойдем, чтобы дойти до логичного этого. То есть мы тогда уже будем принимать решение. Потому что здесь принципиально разница в конструкциях есть. Но в любом случае, вот это все, в любом случае, 25 мая, вот отсюда строители вышли, только внутри остались для того, чтобы медицинское оборудование собрать, да? Это 25 мая, задача такая стоит. Ну вот вариант фасадов новый. Сейчас, подождите, дойдем до фасада. Вот смотрите, мы как в прошлый раз обсуждали, да, у нас есть 2 варианта. Либо вот этот фасадов, да, либо вот этих фасадов. То есть 2 варианта фасадов, да? Сейчас обсудим. Да, это зависит от того, что мы потом хотим. Это более современно, это классический. Вот, значит, здесь в любом случае благоустройство и озеленение, да, но это вот как бы минимум, ну, добавим, да, озеленение. Вот. После этого возникает вариант. Вот раз вариант это с современными фасадами, вот. Второй вариант вот с такими фасадами, да. Радфич, 16 тысяч квадратных метров, это реально вот здесь вот на этой площади что-то появится? Зачем? Мы же считали, причем это по всем ГОСТам, по всем стандартам. Поэтому... Сколько, 3 месяца, 4? Меньше зачем, да. По сути, это будет 2,5-3 месяца. Вы сегодня... Всем спасибо. Спасибо. Удачи. Радфич, позвольте еще вопрос задать. Вы сегодня встречались с дружинниками на улицах Уфы. Это крайняя мера, это необходимо? Но она не крайняя мера. Крайняя мера, знаете, когда на улицах вообще патрули вооруженные будут ходить. Это необходимая мера, она мера для убеждения людей. Где-то, может быть, кому-то подсказать, чтобы он был более внимателен и более ответственен. Самый главный вопрос, который вам сейчас задают. Вы на самоизоляцию будете уходить? Зачем? Я, по сути, выполняю все эти требования, я на работе нахожусь, но органы государственной, давайте вот сейчас все органы государственной власти не будут работать, тогда что будем делать? Нам разрешите работать? Да. Спасибо. Скажите, пожалуйста, из чего здесь эти конструкции будут возведены? Конструкции будут возведены из современных, быстро возводимых материалов, соответствующих всем нормативам для медицинских зданий и учреждений. Они надежны? Абсолютно. Это будет фундамент, сваи? Это будет фундамент, состоящий из шведской плиты. Это экструдированный пенопласт под плитой. Сверху бетонное стационарное основание 40 сантиметров.
потом металлический каркас и базальтовый сэндвич с вент-фасадом. Недалеко железная дорога, там проходит трасса. Насколько здесь будет тихо? Коэффициент зашумления дороги был измерен и составляет 72 дБ в открытом виде. Норматив для медицинских зданий и учреждений 78, максимально допустимый. То есть даже сейчас в открытом виде дорога не нарушает шумность. И плюс сами здания у нас будут состоять все-таки из базальтового утеплителя, он же шумоизолятор. И внутри будет очень тихо и соответствовать как минимум в 1,5 раза большим нормативам, чем нужно. Ну, инфекционная больница сама по себе подразумевает то, что окна не открываются. Это еще этот фактор нужно учитывать? Абсолютно верно. У нас окна не открываются в дисбоксах, в реанимации. А в общежитии окна имеют право на открывание. Общежитие для персонала? Для персонала временного пребывания, потому что будет сменная работа организована, и приезжают люди из разных городов работать сюда, поэтому у них будет иметься возможность отдохнуть между сменами. То есть здесь будет полностью городок? Полностью городок, да. Скажите, пожалуйста, вот то, что сейчас строится вот в таком авральном, скажем так, режиме, вызывает вопросы у жителей относительно сотрудников вашей компании? Насколько они защищены? У нас введен полностью режим дезактивации всех офисов, в том числе и прорабская будет подвержена этой дезактивации. В чем она заключается? Мы ставим рециркуляторы в 2 раза превышающие нормы, ставим бактерицидную обработку и полностью замывку рук при входе. Поэтому максимальную защиту, какой возможно. Такая сколь быстро возводимая постройка – это эксперимент или есть опыт? Нет, это не эксперимент, это просто технология быстро возводимого каркасного здания, которое имеет срок службы до 100 лет без каких-либо проблем. Тем более, что мы делаем стационарные фундаменты из бетона с оторванным от точки росы по уровню заморозки, поэтому считаю, что здание на 100 лет. Здесь все-таки не так далеко есть населенные пункты, жители тревожатся, не опасно ли для них. Здесь будет забор? Забор у любой больницы будет, и у этой тоже. Будет КПП, будет дезактивация машин на въезде и на выезде, это по нормативам. Хотя вся улица считается чистой зоной и находится в ней. Выбросов никаких нет, потому что боксы – это изолированные, абсолютно герметичные палаты с переизбыточным давлением снаружи и фиксирующим любой выход воздуха во внешнюю среду. Спасибо, удачи. Пожалуйста, до свидания.